уже видим э, директор СТЦ Любим, всеми, мне кажется, известного, ой, всеми любимого, известного танцевального клуба в нашем городе Хмельницком, Лидия Романчук. наш наша Привет. хорошая подруга Привет, по да. Привет! Лида, расскажи про создание все-таки, сколько функционирует клуб и как, в общем-то, там идут дела сейчас, на данный момент. Все очень просто, дела идут хорошо. Спасибо всем, кто молится, говорит, <смех> обсуждает и <laughs> все остальное. Все очень забавно получается в последнее время, потому что это все так чудесным образом почему-то появляются новые какие-то проекты, люди, моменты. Как бы до этого 4 года все было так ровненько, хорошо, тренируемся туда, туда, туда. А вот последние вот полгода очень много интересных тренировочных моментов, очень много интересных людей. Вот в этом году прям скажу, очень много талантов, очень много эм, упорства в тренировках у детей, женщин, у всех. вот Работаем Вы мы уже да, Машет, мне операторы ваши ему понравилось. Привет! Пожалуйста, выключите э -э -э браузер, потому что какой-то голос говорить зараз. в Это прямо эфир друзья, мы напоминаем, я не знаю, что это происходит. А мы возвращаемся, а что с компьютером? Наш оператор, поки нас фотографує, ви поки можете поклацати і подивитися, який ж це ж рахунок, yeah. eh, бо наші брат. режисери нам нічого не кажуть. <laughs> що що про канале? Це безумие. Вот так воно завжди, Вот так у мене на роботі, Я приходжу не понимаю, что это происходит. Что эти женщины делают, уже у меня пятый. Вот а це ми атмосферу создали. Просто ж да, да, як да, на роботі да, у нас різко В при... Вакханалі. Томки, цьому, пассив. мені просто дуже цікаво. Ой, ти розповідаєш, мені цікаво, як все розпочиналось. ти просто взяла собі таку війну, відкрию я клуб. Чия? Как нет, нет, конечно, абсолютно нет. Вообще решила очень даже все очень спонтанно, потому что, в принципе, в 21 нормальные взрослые люди вокруг, в виде моего отца, матери, старшего брата и многих моих друзей, говорят, ты что? Куда? в университет до конца, потом, если Бог даст, то может быть по профессии. Вот. Но так как этим занимаюсь с детства, с 4 лет, ну как бы было понятно, наверное, все же. Потом чуть, -чуть мы закружились в КВНовском этом всем пространстве, потом мне казалось, что это может быть уже прошло, но все же, когда ты выбираешь, ты смотришь, да, вот стоит поезд, и ты понимаешь, тебе то ты хочешь в КВН, наверное, да, или ты хочешь в танцы. всю жизнь я хотела туда, как бы, потому что этим занимаюсь. И как-то все очень просто Вечером сижу, я помню, абсолютно просто на кухне с мамой разговариваю, знаешь, мама я сделаю. Мама мне сказала, и дурная, и все, и просто сразу отвернулась. Я это еще больше, знаете, внутри такое, все думаю, буду делаю. Как бы да, в 2012 году у нас собралась большая команда, была я не одна, безумно благодарю этих людей вот за все прям всем душой и сердцем люблю их, потому что прошли очень красивый хороший путь. В 2013 году у нас было еще больше, потом как-то это все поменяло формат, потому что людям нужно расти, это понятно. И это очень хорошо и просто безгранично рада. Всем привет, всех люблю за то, что вы пошли дальше и делаете этот мир прекраснее вместе со мной, с вами. Вот, и уже 13, 14, 15, уже 16 год абсолютно функционирую сама в своем клубе очень. 15. Даже очень. Ого! Ну да. Ну да, уже вот 16-й, ну я в смысле 2013 год, 2012 год. Я думаю, я думала, ты не скажет. Нет, Ты никому не говори, мне 115 Ну это как раз, кстати, Лид, это тот редкий случай, когда мама действительно ошибалась, но это к лучшему. Мне кажется, мама они не ошибается, а тут, когда она сказала от дурне, тут мы видим, Мама просто. Я думаю, что каждая мама, вот тоже, вот профессии, как связаны с телевидением, да, как бы танцы, шоу, пение, рисование даже. У меня есть подружка, которая прекрасно рисует, она просто, у нее талант от бога. Никто, никто не сказал, что едь, делай, все, ты молодец. Просто она молчит, прям как тут, знаете, такой одинокий художник. Собралась в свой чемодан и уехала. Три года прошло, приехала, мама такая, боже, дочь, ты же, меня самая любимая, самая наилучшая, боже, какие картины. Как бы, то, что касается творчества, в принципе, здравый взрослый человек, конечно же, скажет, что ты делаешь, бухгалтер, юрист, стоматолог, да, как бы это нормально. Но творчество это риск, это всегда Конечно. Но я думаю, что внутри, если есть у тебя, вот ты должен доверять этому голосу. И просто вот будь что будет, делай что делаешь, да, как бы, и все будет нормально. Потому сегодня я с большой радостью и гордостью говорю, что все детки мои, все мои женщины, девчонки, все свадебные пары, выпускные классы, настолько много всего... Вообще, группа LP48, прям передам вам привет, вы просто прекрасные, вспоминаем и видимся постоянно, это такой заряд позитива, это так классно. Я к вам даже опоздала, потому что я пока добежала, две клиентки, и всем надо поговорить. И стойте, пожалуйста, под, под, давайте еще там, как ваши дела? Я говорю, я бегу, не могу подчекают вас, скажи, а что нет? Ну, вот такие вот у меня вот женщины, они как бы, и не торопятся жить, но при этом они вот каждый день, вот это вот каждый-каждый вот такой миг, да, блестящий. Они его ловят. И я очень рада, что они ловят его в моем танцевальном центре со мной, потому что благодаря им, да, как бы я в своих 104 выгляжу на 25. А я хотела тоже спросить: ты упомянула там детки, женщины, ну, понятно, вот сейчас есть много конкурсов, даже на телевидении, там, ну, понятно, самое известное, танцуют все. Ездил кто-то из учеников, пробовались, вообще проходили какие-то кастинги? Пробовали детки. Пробовали во время того, как работал у меня тренер, пробовались, они дальше прошли, они молодцы под тем стилем. Детки, которые сейчас вот группа работает по хип-хопу, они пока только были на соревнованиях региональных, межрегиональных они были соревнований и международных. Это как бы первые их шаги. Вот дальше, конечно, очень бы хотелось, потому что э, предложение было э, детские таланты по один из шоу. Вот. И очень, конечно, хотелось бы, но тоже детки должны быть готовы. Я склоняюсь уже к тому, что нужно, чтобы прошел ребенок путь. Потому что вот даже первое соревнование у нас девочка Альбина, прекрасная, талантливая девочка. Вот знаете, такая она шибутная пацанка. Вот все тренировки, это примерно так, Альбина. Альбина. Но она обожала, наверное, вот это много-много этого внимания. В итоге дает второе место. Первый раз вышла на сцену. Первый раз. Она была такая спокойная, все нормально. У ребенка слезы, почему не первая? Я говорю, зайка, я говорю, Это же первый шаг. Ты просто прекрасно, есть Сразу, да, второе место, это хорошо, это нормально, я говорю в следующий раз выступаем, дали первое. Она такая, я так и знала. Вот это вот тоже. Такая скромность. Да, она абсолютно, но она так как-то вот спокойно, нормально. Ребенку 8 лет, но она настолько уверена в себе, что даже может поделиться с многими взрослыми дядями и тетями, которые да, на фоне своей неуверенности делают что-то такое. Мы, да. если так у вас как бы. в себе есть какие до Альбины, до Альбины, она знает, где Альбину знает, и все будет нормально. Так что вот эти все таланты, они открываются вот с каждым, каждым, каждым шагом. Потому Я думаю, що краще шаг за шагом, ніж да, одразу. Ну да, А ось так ми вже заговорили про проекти. Я знаю, так, вже відкрию завіси, що ти зі своїм клубом будеш брати участь в нашому проєкті на 33 му каналі, вже який функціонує, допомагає жінкам 90 кроків до мрії. Що там буде? Чи вже розпочали зйомки? Зйомки вот-вот-вот. Такі прям гарячі, гарячі в прямому сенсі цього слова. Готуємося. готуємося очень, очень тщательно, тому що. каждая женщина, вот просмотря каждую историю, это уникально. Во-первых, уникальность эм, внутреннего мира. Во-вторых, -во возрастная да, категория очень разная. Это безумно интересно. И просто вот по-человечески. Вот смотришь, и вот прям вот сразу посмотрела, хочу, хочу, хочу помочь, хочу поговорить, хочу, придите, сделаем, все будет хорошо. Вот, концепция такова. В первую очередь, как бы, да, слоган эм, центра тела в дело» смысл не физический на самом-то деле, да, как бы это у нас инструмент, которым мы можем себе помочь в любой ситуации, в принципе, в жизни, да, это как вот плохо, да, девочки залазят в ванную, включают какую-то музыку, да, там, не знаю, там, Максими пошла и плачу, да, мальчик бросил, или наоборот, там, я не знаю, да, там мы включаем тот, тот же Кионельзы, прекраснейшая группа, у нас хорошее настроение, вот как просто взять движение, и сделать его для себя очень целебным, очень нужным. И вот в любой момент да, руководить этим. При том, что ну, разные направления будут, и будет и хип-хоп для женщин, этих будет представляться кусочек, да, например, и будет латина, будет и зумба, будет пилатес, будет фитнес-аэробика, да, будет восточные танцы, и вот просто вот каждая будет искать себя. Самым главным будет у них такой конкурс, так чуть-чуть. Как бы Только задание. Чуть -чуть это чуть-чуть. Ой, чуть -чуть, Сидуля, да. это такой чуть-чуть. Да, я, я просто хочу держать. Так вот, все. вот так вот сразу, так на заметочку будет, будет такое эм, задание, которое будет за смайлик в конце дня. Вот, это очень будет важно. По этим смайликам мы будем определять, что же нужно, какая витаминка танцевальная или физическая, да, какое упражнение нужно человеку. Это такая схема. Не знаю, кто там, может быть, кто-то там себе что-то такое мечтал и думал, но точно знаю, что сама себе это придумала, накрутила, потому что оно мне помогает самой. Ты приходишь, да? дата, Или после чего-то. Ты только так раз рисуешь вот такое, там полукругленький, чуть-чуть вниз. Ага, это нужно это. Если он такой чуть-чуть туда, это точно нужно, там, зумба, да, например. Если он такой, ты летаешь, такая вся нежная, романтическая, ты пила, ты подышала, такая вся вышла еще, да, как бы легче. Ты еще и читаешь по смайлику, это чел человек многофункциональный. Для каждого настроения. видишь, есть действительно свой танец, круто. А як у вас є питання так заниматься? Да, у мене, у нас, Ой. наверное, много вопросов. Да, она тоже да, але я буду уступлю да, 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 да. своїй колезі. Да, спасибо. Я хотела спросить, просто смотри, ну реально бывает такое, вот у самой как-то, ну, не складывается, бывают разные там дни, бывают хорошие, плохие, понятно, но это что ты все равно постоянно психолог. То есть ты все время должна тоже держать их в тонусе, потому что если они там тебе раз... ну, начнут там раз. Короче, если все вместе разную, это будет не очень. То как ты себя. Вместе. вот... Швабра. Да, пол слезами. Ну так вот, я не, я спрашиваю просто: как ты себя. Потому что ты действительно стержень в этом клубе. Как ты себя держишь в такой форме, что вот я тебя когда вижу, ты постоянно счастливая. Так секрет, знаешь, Журнал отдохни. А лидер Мачук, секрет успеха вашей радости, вашего счастья. Я думаю, что он абсолютно, абсолютно простой. Проснуться утром и сказать спасибо спасибо, еще раз спасибо за все. За классные тапки, я обожаю уги, вот я их одеваю, мне уже круто. Летом. Летом, <свят> да, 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 они у меня есть летние, они просто цветные, а там зимние такие, там, там, овечи такие серенькие, короче, бантики, это вот все, это вокруг все. Это твоя большая работа. Ты должен подумать, вот что ты хочешь увидеть, когда ты проснулся, кого, как ты будешь идти. Вот каждое утро, выходя из дому, да, вот есть всегда есть две ситуации. Это наше внимание. Секрет успеха – это внимание человека. Вот я стою, вот каждый раз у меня, не знаю, может, у кого такого нет, у меня вот здесь скандал, вот здесь ребенок играется, знаете, мама такая вся счастливая, фур, -фур боже мой. И у меня есть выбор, да, посмотреть и услышать этим мушкам скандал, или посмотреть сюда и сказать, боже мой, жизнь прекрасна, господи, если я бегу к вам, мои девочки, я бегу к вам. Когда совсем, да, как бы плохо, вы знаете, открываешь зал, все очень просто. Увидела девчонок, увидела там, не знаю, мячики, включаешь ноутбук, начинается музыка, эти слова «как вы?», «что вы?», «куда вы?», и самое главное, нет вопроса там даже «как дела?». У меня есть клиент, который заходит и сразу это… Лида, это откровенно, не запикивается, наверное, просто хотела процитировать действительно ее. И ты сразу раз переключаешься и понимаешь, что тут уже хорошо, потому что ты кому-то нужен, потому что человек пришел, и вот сразу тебе вот так «на!», Лида, делаешь что-то с этим. И ты, конечно, сейчас сделаю, все будет нормально. И вот каждое движение, каждое движение, и уже все хорошо. Это большая картинка, которая складывается из очень маленьких кусочков. В чем ты обута? Как ты проснулась? Кто на тебя посмотрел? Что ты услышала? Какую музыку ты слушаешь? Что ты читаешь? Что ты смотришь? То, что ты пускаешь в свой мир, Мир, ну вот и он тебе отдает, это нормально. Вот я в свой мир вот-вот яркое, наверное, не видно. Вот и пускаю. Это самое-самое важное. Если человек приходит чуть-чуть расстроен, просто берем ему так, укалываем меня к счастье, счастью, и он сразу довольный, счастливый и почему-то выбегает, и сам не понимает, почему. Это очень здорово. Ты вот так классно рассказала. То есть действительно так надо и прислушиваться к этим советам, и действительно ведь прекрасное. Особенно сейчас лето, такая пора. А, ну, как я уже напоминаю, наше эфирное время подходит к концу. У нас в гостях, я даже не знаю, теперь уже как представить в конце. Хорек. Э -э, Граф, психолог, читатель смайлов, <рес> <рес> Лідія Романчук і в общем, скоро ми будемо е, созерцати також на екранах уже в качестве експерта в проєкті «90 кроків до мрії. А наш шоу вже підходить концу. Так і вже завтра, 19 годині, в прямому ефірі, ми чекаємо вас знову з новими гостями з новими історіями, з новими новинами. А у нас дуже багато, і вони у нас тільки хороші. А, у нас была лидер Романчук, уже сказала Светлана, да, инъекция счастья. Люблю До вас. Да. До побачення. Да. Па -па. До свидания.